Різні люди, різні долі, різні справи, але усіх їх об'єднує одне. Потрібний час вони зробили три важливі кроки: вірили, мріяли та діяли. Ініціативні, успішні, щочетверга та у вихідні у програмі Відверта розмова з Лесією Пилипчук. Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди у цій порі, я Олеся Полипчук, вітаю вас у програмі, що має назву Відверта розмова. Давайте запитаємо себе, якими мають бути стосунки між чоловіком та дружиною, між батьками та дітьми. Однозначна відповідь має бути все на позитиві, тому що сам по собі позитив є двигуном чудових відносин, прекрасних емоцій. Тоді, коли ми можемо звернути гори і підкоряти вершини, саме про це ми сьогодні будемо відверто розмовляти із практикуючим сімейним психологом Юлією Косняк. Доброго вечора, Юля. Дякую, вечора. що запросили нас в черговий раз в Поділля Мед. Дуже люблю тут бувати, знімати програми. и спілкуватися саме з працівниками даного центру. Зокрема, з якого віку тебе зацікавила психологія? Ну, психология очень интересный предмет, многогранный, разнообразный. Интересоваться начала ним очень с раннего возраста, как бы совершеннолетие, можно так сказать. Вот, почему именно психология? Потому что был определенный, определенный период, когда училась в школе, постоянно было повышенное, повышенное внимание было на меня. Ну, естественно, это начинает вызывать в какой-то степени дискомфорт, ты начинаешь размышлять, почему именно я, почему обращать внимание на меня, почему постоянно вызывают тебя к доске, а не соклассников. Вот, ну и как бы начал задумываться нужна какая-то методика где ты можешь выйти с этого состояния и ну, как бы защитить себя можно так сказать таким образом вот. сначала занималась этим как хобби потом уже спустя некоторое время начала понимать что это как воздух это необходимо мне интересно это я хочу развиваться в этих направлениях но прежде прежде придя к этому направлению я как бы, училась в другом направлении, можно так сказать. У тебя две высшихосветы, так? Так. Экономична. Экономическая и финансист. Угу. Вот. Ну, Начав и с одного, переходишь в другое русло. Работа тоже интересная, но предпочитаю, чтобы заниматься той работой, которая больше мне по духу. Пускай этой работой занимаются любимчики ее, ну, а я буду ее просто уважать. Ну, а буду заниматься тем, что дано мне, наверное, потому что каждый человек должен чувствовать свое русло, свое, как бы, свои дороги, можно так сказать. Свое, да, свое, направление в этом. Да, до речи, это сейчас очень интересное направление. А в наш час больше сейчас люди звертаються до семейных практикующих психологов? В наше время ну, на сегодняшний день очень много есть вопросов, те, которые интересуют наших людей. Почему? Потому что это есть неуверенность в себе, недовольство в себе. Ну, обращаются как и мужчины, так и женщины, много детей большой всплеск воспитания детей. Я не могу сказать, что каждый родитель не может родиться, а каждая мама не может быть педагогом своему ребенку. Вот. Обращаются в основном, ну, это не удовлетворение своей работы, образом жизни, множество вариантов, которые человек хочет поменять, множество, во чем он хочет себя раскрыть, открыть это есть несостыковки в работе, это есть групповые занятия, это есть кризисные моменты среднего возраста, это есть те моменты, где человек может уйти в депрессию, может уйти в какие-то колебания, стрессы. Ну, на сегодняшний день стрессы это множество. Нормальная речь в наш час, да. Да, так что скука, которая может посещать человека неоднократное количество раз, это тоже есть вопросы, которыми занимаются психологи, квалифицированные как бы специалисты, те, которые приходят на помощь, если же пациент или человек, который нуждается в этом, согласится прийти в этом страшного ничего нету. Когда-то это очень и сейчас на Западе оно было давным-давно и как бы люди приходили к этому, они не стеснялись. У нас люди были более замкнутые. Почему? Потому что это не развивалось, это было скрыто у нас всегда должны были молчать говорить на сегодняшний день свобода слова пошла вперед и мы общаемся говорим мы разрешаем говорить о себе на разные темы и нам достаточно комфортно прийти иметь своего психоаналитика который сможет с тобой начинать завершать все то что тебе надо то есть одна голова хорошо две головы еще лучше я считаю так с Поэтому... ну, психолог Винны решает какие-то питання по хворобі. но он знайде завжди выход из будь якої ситуации, правильный выход. Да, да. Ну, это есть направление, то, что, например, у каждого из нас есть какие-то несостыковки с тем, что мы можем переносить стрессовую ситуацию в любом состоянии, да, потому что изменив свое настроение от друга, подруги или коллеги по работе, мы в то же самое время, мы не можем контролировать себя постоянно в тонусе быть, только человек, который будет непосредственно заниматься собой, он будет контролировать себя, он будет говорить это все, развивать, но каждый из нас не делает это, и он не говорит таким образом, он не говорит о своих начинаниях, у него просто идет поток энергии, который перекрывает его. То есть это эмоции, которые он начинает либо орать, ну я говорю так да, когда. Да. вот. Поэтому здесь уже идет помощь. Тот, кто обращается, я думаю, что он знает почему и как он приходит к этому и развивает в себе еще новое-новое, потому что иногда очень много клиенты ну, удовольствуются тем, что он... для них открываются какие-то новые возможности, придя к психологу, открываются новые задачи, налаживаются новые семейные контакты. Вот. Возраст бывает разный, начиная от двух лет дети и заканчивая возраст уже пенсионным. Юля, вас добре знають як практикуючого гарного фахівця, практикуючого сімейного психолога. А з ви зазвичай розпочинаєте? Як ведеться э, ця робота з э, пациентом, з, э, з тим, хто до вас звертається? Могу сказать одно, дабы не дать депрессии поглотить себя, люди ну, усиленно начинают вливаться в работу, в домашние какие-то заботы, алкоголь, сигареты, ну, это есть такие факторы, которые человек как бы входит в них, да, проще, кому-то проще пойти в одно, кому-то проще пойти в другое, вот ну, здесь на встречу приходят квалифицированные специалисты, мы психологи, их очень много, каждый психолог по-разному работает, у каждого своя специфика, у каждого своя работа, у каждого своя душевная сторона. А моя работа с пациентами заключается в том, чтобы они чувствовали себя комфортно, хорошо, они налаживались, у них восстанавливался их энергетический баланс, потому что это немаловажно на сегодняшний день. Сама чистая энергетика, которая должна бурлить в человеке, она многое дает дает многое почему а, потому что это есть э, само составляющее так как например человек состоит из воды определенные проценты, да, которые мы знаем все уже с недавнего такого школьного возраста, а также и чистая энергетика, она идет, она чистит человека, если она постоянно возобновляется и человек очищается, большие потоки дают результаты того, что человек начинает добиваться много успехов, добивается тех результатов, которые он задумывал себе неоднократное количество раз, но у него почему-то не получается я советую всегда, чтобы множество людей, которые имели какую-то преграду, чтобы хотели пойти к психологу, но не могли. Потому что когда человек начинает задумываться о том, что я пойду к психологу, значит, у меня какие-то там ну, уже шизофренические, так, это усугубление идет у каждого человека. Нет. Я советую, значит, если человек хочет сделать такой шаг, если он уже задумается, он уже сделал навстречу шаг, тому, что он хочет сделать. Вот. Сначала надо записать в первое, что это адрес своего психолога, которого вы хотите, кому вы хотите пойти. А потом координаты, те, которые вы хотите решить. Вот, ну, все вопросы, которые э, обсуждаются, потому что э, первое, что человек начинает думать, это страх, начинает преодолевать страх, что я буду говорить, о чем нужно умолчать, что надо не говорить, но в конечном итоге, когда ты начинаешь работать с человеком, он открывается на все 100%, если он идет на контакт, потому что если он уже пришел, он уже пошел на контакт. Да, есть результаты того, что, ну, множество э -э, есть вопросов, где человек хочет открыться, но не может. Это уже идет работа непосредственно долго, но качественно, эффективно для пациента, для самого лекаря, можно так сказать. Юля, а кто чистейше извертается, человеки или ну, обращаются как и мужчины, так и женщины. Вопросов и дети, и бабушки, и дедушки, вопросов есть в море. Есть вопросы, которые даже люди, которые, например, состоят в жилом доме, которые приходят, им надо решить какой-то вопрос, а не, знаете, это как идет обсуждение какой-то темы, давайте вот вы будете человеком, который рассудит нас в этом. Поэтому обращение к психологу есть в моих, в мои пациенты. Это есть группа людей, которые разносторонние люди то есть как и мужчины такие у женщины Но в основном работа заключается я уже повторяюсь говорю что работа заключается в том что это большинство 80 процентов личностные отношения которые не, не люди не люди а мужчины и женщины точнее сказать не могут скорректировать свои отношения почему есть определенная форма невежества это все зависит от воспитания. Я всегда говорю, что даже если ко мне приводят маленьких детей, во множественном родители рассуждают, что в два года ребенок не может он не слышит, он не понимает. Неправда. Ребенок 2 года питает как губка. То, что он впитал у вас в 2 года, потом он через 3-4 года, он просто выкинет вам эту информацию, и вы будете видеть, что и как происходило у вас в вашей семейной жизни. То есть это есть наброски, которые вы отдаете отпечаток. Ну, взрослый человек это понятно. Когда он приходит и ты видишь его недостатки, корректировать, менять можно, конечно, но это если есть согласие человека самого, если он хочет этому стремиться, потому что за правило бывают такие как бы моменты, где я, молодая пара которая прожила или есть какие-то послеродовые кризисные моменты, да, то есть, где женщина не может воспринимать мужчину, мужчина может этого не понимать. Я всегда говорю, что надо обращаться, надо говорить, и надо... это не есть прошение, это есть шаг навстречу, чтобы сохранить свою семью, чтобы любить своего мужа, чтобы узнать его еще больше, мужу узнать жену еще больше маме, маму есть несостыковки характера, да? папе дочку, или есть ну, множество вариантов, которые просто надо открывать. Потому что человек открывается ежеминутно, ежесекунда, он может открываться по случаю того, насколько ему будет этого желания прибавляться. В остальном... Задача вже чим ми можемо допомогти? Ми доповняємо і отримуємо результат. Юля, на жаль, ми сьогодні живемо в постійному стресі. Це потік негативної інформації з телевізора, стосунки між колегами бувають напруженими. Ну і багато, -багато інших прикладів. А як за цих всіх умов зуміти переключатись і відключатись, то тобто відходити від цієї проблеми, яка вже вже є. Ну, что могу сказать? Стресс, да. Стресс был всегда, будет и есть. Это есть такое состояние, где человек приходит, входит, выходит. Надо научиться просто руководить собой. Научиться надо руководить собой непосредственно всегда. Это есть самый золотой ключ к нашей середине. Самый золотой ключ. Почему? Когда человек начинает э, работать сам над собой, это есть э, очень большой потенциал. Его надо воспитывать в себе. Э, я считаю, моя личная точка зрения, ну не только моя, множество есть у нас литература, которая пишет, э, что, э, ну, правильно сказать, человек работает в себе не на 100%, на 20%. 20%, которые он просто в себе занимает. Если бы он работал на 100%, мне кажется, вот эта борьба, все, что мы видим, мы питаем, правильно? Мы питаем взглядом, мы смотрим телевизор, мы смотрим эту информацию, мы смотрим на наших детей, наши дети смотрят эту информацию по телевизору, они приходят в школу, они выливают это все в социуме, они говорят эти слова, они передают эти слова своим одноклассникам, сокурсникам, учителям, это есть резкое общение, это все есть стресс, это есть этот стресс, но надо уметь правильно с ним бороться. Ну, я советую более релаксироваться, отключаться, то есть своевременно отключаться, потому что работа работой, но иногда надо больше проводить время в семье. Моя методика специализируется на том, что вести более духовный образ жизни. Я говорю своим пациентам, я очень много пишу это в своих статья. статьях. Да, выливаю более там это все, потому что духовный мир человека состоит в том, чтобы он насыщался этим. Чем больше человек духовный, тем меньше стрессов у него есть внутри и вокруг него. Потому что духовность приводит к тому, что уже просто нет никакого места этому негативному состоянию, которое поглощает, да, потому что человек, когда приходя в церковь или в то духовное место, божественное место, можно так сказать, монастыри, множество у нас есть, наша, как бы наша страна, она богата, да, этими такими местами, которые вдохновляют, да, ты приезжаешь, ты насыщаешься этим, ты получаешь это божество, да, пожалуйста, развивайтесь, приходите к этому, это надо, это и есть спасение того, то что человек может найти себя. Здесь человек может найти себя. Здесь не надо покупать э, таблетки, которые ты выпиваешь, потому что у нас все привыкли э, в режиме онлайн. Захотел вылечиться от депрессии, купил таблетки, выпил, получилось? Нет. Это и самовнушение. Аптечка находится внутри организма. Аптечка находится э, в наших мыслях. Потому что те мысли, которые мы излагаем, те мысли, которые мы э, хотим, даже то слово, которое говорится неправильно с негативной эмоцией, слово имеет свою крепость. Крепко. Поэтому каждая произнесенная гадость ⁇ это уже есть тот стресс, который влияет. Мы начинаем с самого малого. Что говорить уже дальше? Это слово, взгляд, это другой стресс и все остальное. Получается замкнутый круг. Надо выходить от этого замкнутого круга. То есть, если же человек не начнет работать сам с собой, ему в помощь никто не будет приходить. Я прихожу к тому, что духовность, работа над собой, воспитание, то духовное, которое мы должны давать детям, мы должны их воспитывать в тех нормах. Нормах. Действительно, нормах, почему говорю? Потому что... Когда было дворянское воспитание, множество такого тоже было интересно. Вот написано в истории даже, что дети должны были иметь полностью занятость, полностью, и не интересовало. То я считаю, что это дисциплина, это правильно. Где-то она должна быть нормирована, а где-то она должна, ну как бы икнутый пряник, вот вот так вот. Ну и во всем остальном, если мы будем уже присматриваться к этому, я думаю, что результат долго не заставит себя ждать. Да? Мы будем видеть то, то, что мы хотим видеть. Те происшествия, которые проходят на сегодняшний день в нашей стране, это для всех нас очень тяжело, потому что это наша Украина, мы все любим ее, да, мы все патриоты ее. У меня была возможность наблюдать такую ситуацию. Я, я множество периодов нахожусь в Европе. Я работаю тоже там с людьми. И они ужасаются, им страшно, они, им жалко нас им жалко нас, они не понимают, почему, как, так вот, потому что они друг за дружку идут. А у нас это совсем другая какая-то параллель, которая ведет нас непонятно непонятно куда. На данный момент непонятно куда. Может кто-то где-то знает куда, но непонятно когда. Вот. Поэтому мы должны держаться друг с дружкой, мы должны поддерживать то, что происходит вне рамках и э, давать своим детям те азы, которые они должны питать. В нормальному смысле. ну і звісно, к этому всьому давати вже можливість розвиватися в духовному мірі більше. Юля, а бувають відверто випадки такі, коли ви довгий час працюєте з людиною, а вона все одно не в змозі вийти з свого стану. Я можу сказати насчет того, що вийти з покинути те состояння, яке. в котором человек пришел, да, я не согласна с этим, что человек ну, не может выйти из какого-то состояния. Это уже его работа. Он приходит к нам, мы работаем над ним, начинаем работу с самого примитивного заканчиваем ее самым активным. Активный образ это то, когда уже он приходит в норму, он чувствует. Не согласна с этим, почему? Потому что говорят, если, если результаты, да, множество. Просто были такие пациенты, у вас задают вопрос, которые там не выликовывалось, да? Вот. Нет, не согласна почему? Потому что если человек пришел хотя бы один раз, или человек задумался уже, да. Ну, его подкорки остается, да, то, то, что он пришел, уже он задал себе какие-то цели, он задал себе уже какую-то программу, пускай он пришел, посмотрел, он ознакомился, например, там, специалистом ознакомился, он ознакомился с зданием, где оно находится, что к чему и как, он напитал себя уже чем-то. Вот, поэтому здесь, даже посетив один сеанс, если, например, после одного сеанса он человек, понял, что ему он не нуждается в этом, он может быть сам себе психологом, э, потому что каждый из нас в середине это и есть психолог, вот, но профессию выбирают все по-разному, правильно, поэтому одним э, не, мои бы ты фахивать и с да, дело? ну есть люди, которые как бы протестуют этому и говорят, что я сам себе психолог, мне нужно никакого психоаналитика, это уже по желанию, поэтому я то не... я проблема уже, если уже никого не нужно помочь. Я теж согласна з цим, звісно. Вот якраз той випадок, коли вже потрібно звернутися до психолога. А э, відверто, вот, э, люди зараз більше з дітям включають телевізор і пускають їх так, аби не заважали. Вот скажіть, яку шкоду вони роблять своїм дитям? Тому що э, все відталкується от того. Я завжди кажу, в будь-якому читайте сказки. Почему? Читайте сказки, потому что мы должны переходить, мы должны приходить в то состояние э, детства, э, так. Так, это тоже есть определенная методика, когда мы очищаемся. Мы переносим, мы отключаемся от этого социума, мы отключаемся от этих каждодневных трудностей, которые нас нагружают, мы отключаемся от того, что нам надо заработать денег, отправить ребенка на учебу, нам надо купить продукты, нам надо поновить какие-то свои материалы, которые нуждаемся, мы в них, развитие нас не может быть без этого. Поэтому я говорю, что надо заниматься, активно надо заниматься. Родители приводят детей, они перекладывают заботу. У меня много случаев, много случаев, где приводит ребенка, чтобы я занималась ребенком. Отводите, давайте мы будем оплатить, вы будете заниматься нашим ребенком, потому что он после вас очень хорошо. А когда мы находимся с ним, ну вы же мама с папой, вы же, вы же должны заниматься ним. Не перекладывайте заботы своих родительских обязанностей на заботы чужих людей, потому что врач, психолог, аналитик или там воспитатель, это есть человек, который посторонний. Ребенок должен воспитываться в семье, с любовью. Родители должны его обогащать этой любовью, потому что то, что они залаживают в него с детства, это и есть те плоды, которые они будут созерцать уже в том возрасте, когда он будет расти. То есть очень-очень говорю, что занимайтесь, читайте много детям сказок дети будут развиваться, они будут отключаться. Ребенок, когда будет расти, он не будет черствым. У него уже будет э, как бы такое э, различие, он будет э, вовлечен в то, что э, очень большая грань будет между добром и злом он будет да понимать я позитив, я не да зитив. да он будет понимать четко будет понимать поэтому в любой работе в учебе во всем остальном у него не будет эгоизма потому что эгоизм ну 80 эгоистов это не надо родиться одним ребенком в семье да но этот эгоизм он воспитывается почему потому что это как такая методика хапушничества вот такого определенного, грубо сказать так как оно есть но в принципе надо только, только работа, только тепло и работа. На Западе семьи я наблюдала, очень много наблюдала. Это есть очень прекрасно наблюдать, когда собирается вся семья. Они очень друг друга любят, внуки, сыновья, дочери, это все тепло, это все окутано таким, такой атмосферой, где ты, у тебя идет вдохновение, когда ты приезжаешь на Украину, множество семей, жалко, очень жалко, это есть неправильная лексика, нормативная лексика общения в семьях, это есть очень пафосное общение родителей, я против этого всего всегда говорю, дети никогда не должны слушать, даже если есть проблемы, которые родители разводятся, дети не должны знать этих вопросов, они не касаются, на то они и дети, они должны жить в своем пространстве, родители должны решать свои вопросы и скидывать эту ношу на детей. Не своевременно, не надо. Зачем? Вы лишаете своего ребенка того удовольствия, где он просто должен наслаждаться тем. Мы хотим нашим детям радости, только радости. Мы пришли сюда с любовью в этот мир, и мы должны ее сеять, эту любовь. но ні в коем случае ми не должны її просто-напросто усугубляти, Почему-то все всі починають втікати. Не надо, надо любить, радуватися і сіяти добро з любов'ю. Юля, а якщо вчасно не звернутися до практикуючого психолога за допомогою, які відверто наслідки можуть бути? Ну, скажу так, многих сложностей воспитания детей можно, дабы избежать, если своевременно обратиться действительно к психологу. Почему? Потому что правильное воспитание, не каждый родитель, не каждый родитель есть педагогом, скажу так. Вот. Поэтому если есть какие-то, если замечают родители какие-то нюансы в воспитании ребенка, то ли баловство, то ли какие-то отклонения, то ли какие-то психические расклады, можно так сказать, рассоединения центральной нервной системы и все остальное. Если вы видите хотя бы какой-то минимальный стресс или какую-то минимальную ситуацию, в которой вас уже начинает рассоединять, просьба к самому себе обратиться, потому что обращаясь к самому себе, вы уважаете себя. То есть вы делаете шаг навстречу к самому себе. Идите, не стесняйтесь, не бойтесь. Это очень классно, хорошо. Вы открываетесь, расширяетесь, у вас открывается очень много. Таких способностей, які у вас були скриті. Вот. Ну, Трудності, трені можна збирати своєрівно, якщо обратиться к специалисту, психологу, или к психологу або тому чоловіку, який в котором ви як потрібно Конечно. жити, любити да. батьків і поважати да. людей да. в цілому. Да. Юля, що таке щастя для вас особисто? Я вас знаю вже не один рік і ви завжди на позитиві. Ну, то напевно, вплинула і психологія. І можливо це генетика у вас і батьки такі. Що таке щастя для вас? <рес> Приятний питання. Ну іменно для мене щастя це така. Такая искорка, которая живет во мне. Я очень благодарна своей семье, своим родителям. Это начало, то, которое дается всем детям, потому что дети выбирают родителей. Вот. Благодарна своим родителям за воспитание. У каждого есть трудный переходящий момент. Я благодарна им за то, что они меня направили, поддержали, направили меня в то в русло, где я пошла в свою работу, действительно та, которая для меня очень важна. Ну, во многом еще могу сказать, что благодарна своему мужу, потому что он у меня, он питает меня этой энергетикой, он такой же романтик, как и я, да, он такой же реалист, ну, в этом у нас есть сочетание, он поддерживает меня в этом, он развивает меня, он очень много помогает мне в этом, способствует развитию европейских таких, можно сказать, закладив, где бы я находилась и училась. Ему это нравится, нравится работа, ему нравится тот поток людей, которые выходят от меня, они счастливы, они хотят развиваться дальше, жить, творить, рожать, плодиться, вот. детки. Ну, вот такая Вы вот. Вы все отрываете на свободу и да, да, стоите Да, да. Я, я очень, очень получаю море удовольствия, потому что моя семья – это самое главное, она есть примером для моих многих пациентов. Многие девочки, которые 18, 19, 15 лет, которые хотят быть похожими, мы хотим похожими быть на вас, мы хотим тоже иметь такую же счастливую семью, но прежде они понимают, что им надо учиться, им надо развиваться, я в этом им помогаю, я поддерживаю, у нас есть определенные занятия, в которых у нас есть тренинги, в которых мы проводим группы. Вот. Так що теплота, любов моїх пацієнтів, це то щастя, і мой сімейний очаг, і моя сімейна життя. Что... Юлія, я дуже рада, що ви запросили нас в Поділля Мед, і ми мали нагоду поспілкуватися з вами на такі край актуальні теми нашого життя, тому що ми говорили про душу. Психологія це в першу чергу зцілена душа. І хочу сказати нашим телеглядачам, що ми систематично будемо підбирати тему для того, щоб мати можливість обговорити її з Юлією Кузняк. Миру, злагоди, любові вам і вашим рідним. Дякую. Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із практикуючим сімейним психологом Юлією Кузняк.